Скипас. Правила безопасности в самолете. Скоро начнется извержение! Бежим! Папа, нам страшно! Не бойтесь, дети. Сейчас за нами прилетит самолет. О! Вот он! Ух ты! Это шериф Лабрадор, Папильон и Добби! Приготовьте свой багаж к проверке безопасности. О! Эта бутылка превышает допустимый размер. Придется ее оставить. Что? Ага. Мой любимый напиток. Посторонись, отойдите в сторону. О нет, я не могу остановиться. Остановили. Ну и ящик. Я справлюсь. Просто не размялся. Еще разок. Добби! Дядя Гусь, этот чемодан слишком велик для ручной клади. Сдайте его в багаж. Ладно. Я помогу. Спасибо, к вам. Я хочу посмотреть вниз! Я тоже! Не толкайся! Дети, самолет готовится к взлету. Займите свои места. И пристегните ремни. Для безопасного полета. Хорошо, мы поняли! Папильон, все готовы? Взлетаем! Вас поняла! Есть! Полетели! О, вот это да! Ух ты, мы летим! Земля такая маленькая! Земля такая маленькая! Смотри, облако-динозавр! А это похоже на пирожное. Я даже чувствую запах. О, настоящие пирожные! Время перекусить. Вкусные пирожные и напитки. Мне апельсиновый сок. Мне морковный. Кофе, пожалуйста. Тетушка Крот, ваше пирожное. Слишком черствое пирожное. Вы ошиблись! Это моя шляпа! Как вкусно. Можно мне клубничный сок? Конечно. Прекрасно. И виноградный. Держите. Еще. Еще. Это последний. Спасибо. Моя шляпа! Вы могли бы прекратить? Уважаемые пассажиры, мы в зоне турбулентности, но все под контролем. О, какое облегчение. Значит, это не я.
Еще сока! Нет, я выпил слишком много, и у меня болит живот. Что происходит? Уважаемые пассажиры, во время турбулентности туалеты будут закрыты. Пожалуйста, займите свои места и пристегнитесь. Как я смогу успокоиться? Турбулентность закончилась. Можете использовать туалеты. Мне срочно! Уважаемые пассажиры, мы прибыли в пункт назначения. Пожалуйста, не забывайте свои вещи. Да! Миссия выполнена! Правила безопасности шерифа Лабрадора. Дети, на самолете удобно путешествовать. Но перед полетом изучите правила безопасности и научитесь правильно собирать багаж. Пристегнитесь в кресле и слушайте объявления экипажа. Будьте вежливы и не мешайте другим. Запомните это. Гав! Кусачий эскалатор. Дети, осторожней! Смотри. Дети, где вы? Как вкусно пахнет! Извините, пожалуйста, я не нарочно. Что такое, мисс Белка? Вы куда-то спешите? Шериф Лабрадор, у меня дети пропали. Помогите мне их найти. Обязательно. Извините, вы не видели здесь маленьких бельчат? Вот такого роста. Я видел их возле аквариумов. Спасибо. Добби! Разделимся. Бельчата! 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 Ага, нашел! Не тот. О, нет, мои рисунки! Целые и невредимые, повезло! О, этот рисунок. Что скажете, неплохо, да? О, это что, два чудовища дерутся у водопада? Нет. О, Это два маленьких бельчонка на эскалаторе. правильно, вы разбираетесь. Наверное, они еще там. Вперед! О!
Вон они! Я выиграла! Тузелька застряла! Осторожно! Доченька! Спасибо, шериф Лабрадор! Дети, не играйте на эскалаторе, это опасно. Вы можете пораниться. Извините, мы больше так не будем. Правила безопасности шерифа Лабрадора. Дети, ездить на эскалаторе можно только с родителями. И помните, что это совсем не место для игр. Если что-то случится, нажмите на кнопку аварийной остановки. И эскалатор сразу остановится. Запомните, ребята. Баф! Не суйте голову в решетку. Ух ты! Папа, купи! Мороженое! Мороженое! Хорошо, ждите тут, я скоро приду. О, там паровозик! Бежим смотреть! Какой красивый! Голова застряла! И у меня! Дети, где вы? Дети! Мистер Осел, что такое? Мои дети пропали, они только что были тут. Не волнуйтесь, давайте все осмотрим. О, я нашел их следы. Следы обрываются вот здесь. Ограда пропала. Кажется, ее утащили. Следы от забора и ног ребятишек ведут прямо к рельсам и обрываются. О, О! О нет, они оба на поезде. Вперед! Помогите! Кто-нибудь помогите! я их спасу. О нет, поезд едет в туннель. Придумал! Держись! Поехали! Ух ты! Летучий динозавр! Добби, берегись! Я вижу выход! Хватай ограду! Вперед! Какой плохой день!
Скорее! Не бойтесь, мы вам поможем! Давай, Добби! Мы так испугались! Больше никогда так не будем! Правила безопасности шерифа Лабрадора. Дети, не засовывайте голову между прутьев решетки, даже просто из любопытства. Это очень опасно, потому что можно застрять и пораниться. А если застряли, не пытайтесь выбраться самостоятельно. Попросите взрослых. Помните об этом. Осторожно! Дверь-вертушка! В торговом центре стали часто воровать. Этого вора надо найти. Найдем! Моя машинка! Берегись! С дверью-вертушкой надо быть осторожным. Это небезопасно. Малыш, я только на секунду отвернулся, а ты пропал. Мистер Як, очень опасно пускать детишек к таким дверям без присмотра. О, конечно, я буду иметь в виду. Держи свою машинку. Спасибо! До свидания. Главное, ничего не случилось. Это я виноват. Куплю тебе новый шарик. А где мой кошелек? О нет, у меня пропал кошелек! Шарики, шарики! Где мой кошелек? Бабуля, я хочу шарик! Кря, у меня пропал кошелек. Кря, Что случилось? шериф Лабрадор, у меня украли кошелек. Кря. И у меня тоже. Что? Вор вернулся? Нам нужно срочно его найти. Есть! Подозрительный тип. Наверняка это он. Папа кое-что тебе купил. Сэр, я не нашел подозрительных. Наверное, вор успел скрыться. Хорек кажется мне очень подозрительным. Получилось! Что? Куда же делся мой кошелек? Скорее! Это ты украл кошелек? Ой, это же полиция! У меня тоже пропал кошелек! Это ты его украл? Нет, это не я. Смотрите, это мой кошелек. Он прав. Это его кошелек. Минутку. Шериф Лабрадор, что случилось? У вас шнурок развязался. Это мой кошелек! О нет, я попался! Так выходит, что это ты вор? Надо бежать! А ну стоять! Ты Стоять! меня не поймаешь! Фу! Воняет! Почему я опять здесь? Врешь, не уйдешь! Скорее! Он побежал в магазин одежды! Туда! Ой. Странно. Куда он делся? Проверим примерочные. Никого нет. А,
Сэр, что я такого сделал? Простите. О, извините, ошиблись. Это последнее. Наверняка это он. Ой, что вы тут делаете? Напугали! Простите. А где же хорек? А? О, нет, это одежда хорька. Что? Значит, это дамочка? Переодетый хорек. Скорее за ним. О, Это он! Заметили! Скорее! Быстрее, быстрее! стой! Не надо, это опасно! Да не буду я тебя слушать! Ой, хвост! Ой, я так испугался! Воровать нехорошо. Ты арестован. Правила безопасности шерифа Лабрадора. Дети, проходя через дверь-вертушку, будьте рядом с родителями. Внимательно следите за поворотом двери. Не пытайтесь ее подтолкнуть и не играйте в проходе. Это опасно. Если что-то случится, нажмите красную кнопку, чтобы остановить дверь. Запомните эти правила. Ваф! Не забирайтесь слишком высоко. Большой вкусный бургер. А, мой самолетик! Берегись! Ха! Ой, мне было так страшно! Буйволенок, не забирайся высоко. Можно упасть и удариться. Я больше так не буду! А теперь беги домой. О нет, шериф Лабрадор, кто-то ограбил мою квартиру. Что? Скорее ведите нас! Ого, вор здесь все перевернул. Добби, осмотри квартиру. О, нет! А? Берегись! Следы! Наверное, их оставил вор. Похоже, это кто-то очень ловкий. Следы ведут туда. Шериф, смотрите! Там на стене огромный паук! Огромный паук? Нет, это тень вора. Скорее! Вот это денек. О, они не закрыли окно. Гол! Папа, я пойду спать. Спокойной ночи. Чуть не упал. Дядя Волк, что вы там делаете? Наслаждаюсь видом. Шериф Лабрадор сказал, что забираться высоко опасно. Что за шум? Наконец-то я внутри. Вы плохой! Сынок, почему ты не спишь? Папа! Только попробуй рассказать. Я уже ложусь. Он ушел.
Отлично! О, это то, что надо! Господин Буйвол, это шериф Лабрадор. Откройте, пожалуйста. А, что случилось? Мы подозреваем, что в ваш дом проник вор. Вор! Наверху! Там комната сына! Сынок! Вор сбежал через окно! Я за ним! Попался! Стой! Хотите поймать? Попробуйте! Нет! Не бойся, все хорошо. Папа! Добби, за ним! Стой! Я вам покажу! Стой! Это опасно! О, нет! Я сейчас! Я больше так не буду. Нельзя брать чужое! Ты пойдешь с нами! Правила безопасности шерифа Лабрадора. Дети, не лазьте по высоким местам. Вы можете оступиться, упасть с большой высоты и получить серьезную травму. Если ваш друг хочет куда-то залезть, постарайтесь его остановить. Или позовите взрослых. Не забывайте об этом. Вау! Правила безопасности в парке развлечений. Ух ты! Парк развлечений! Скорее, бежим! Хорошо. Ты высокий, проходи. Теперь мы. О, вы еще маленькие, вам сюда нельзя. Были бы мы чуть повыше. Осторожно! Осторожно! Извините. О, кто-то в беде. Шериф Лабрадор! За нами гонится жуткий монстр! Нам так страшно! А? Монстр? Большой, как дерево, и страшно качается! А голос у него просто жуть! А еще голова крутится! Вот так! О, подозрительно. Добби, погнали. Они сказали, монстр высокий. Такого легко найти. Высокий и раскачивается. Да, стоять! Попался! Добби, это ведь жираф, а не монстр. Извините. Простите, жираф, мы ищем высокого монстра. Вы его не видели? Что? А, да, видел. Он странно двигался и пошел вон туда. Спасибо. Добби, за мной!
Проходи. А теперь можно? Ух ты! Ой, какой высокий! Ого! Как же здесь здорово! О, горная река! Начнем с нее! Ага, вон там! Как больно! Ой, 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 Ага, это же братья Хорьки. Они так сделали, потому что их рост не соответствует требованиям парка. Но это опасно. Надо их остановить. ой! Осторожнее! Больше не надо притворяться большими. Погнали! Стойте! О нет, они уплыли. Это опасно. Надо спешить. Смотри, динозавр! Ой! Стойте, это опасно! Быстрее! Берегись! Братишка! Еще чуть-чуть и быть беде. Мы больше так не будем! Правила безопасности шерифа Лабрадора. Дети, запомните, не все аттракционы подходят малышам. И вот почему. Если вы недостаточно высокие, ремень безопасности будет слишком свободным и не сможет вас защитить. А это может привести к несчастному случаю. Не забывайте об этом. Ваф!